Приветствую вас, мои ласточки! С вами снова Алла Касаткина, проект «Ладная я». И сегодня мы будем говорить, как быть, если ваш мужчина жмот. Что делать, если вам такое досталось несчастье? Можно ли что-нибудь с этим несчастьем сделать? Светит ли вам что-то? Или посыпать голову пеплом и мириться? Давайте разбираться, как сделать так, чтобы вам, как женщине, с ним точно понимать, что делать. Это самый первый вопрос, который нужно себе задавать, если вдруг оказалось, что ваш мужчина жмот. Или вы познакомились, а он оказался жмот. Ну, бывает. Жаден еще никто не отменял как класс. Первое, самое важное, не надо задавать себе вопрос, почему он жаден. Потому что причин тому, что он жаден, может быть 1001. Его могли так воспитать. У него могло быть голодное детство, он на всех обозлился, и теперь он хочет себе компенсировать все через то, что он собирает деньги и тратит их на себя. У него может быть такой характер. Еще может быть 1001 причина, почему он жаден. Если вы выносите себе голову вопросом «почему?», вы продолжаете находиться с этим мужчиной, и в вашей жизни ничего не меняется, вы продолжаете страдать. Поэтому лучше разобраться, что с этим можно сделать. Первое, что нужно сделать, нужно разобраться, светит ли вам что-то с этим мужчиной. То есть, есть ли у вас шансы на то, что ситуация с его жлобством, с его жадностью как-то изменится. Есть мужчины, которых легче убить, чем перевоспитать. И этого никто не отменял. И вот сейчас о крайних ситуациях, когда ничего не светит, и надо валить оттуда, пока есть силы, пока вас саму не обобрали до нитки, я расскажу. Первая ситуация. Мужчина не тратит ни черта на себя. Мужчина не тратит ни черта ни на кого. Он просто тупо копит деньги. Вот в конце Советского Союза у нас такой сосед оказался. Мы узнали о том, что он копил деньги только после того, как в 90-е годы отменили, резко сделали денежную реформу, и у него за одну ночь пропали деньги на 3 книжках. Их семья жила очень бедно. И я удивлялась, почему он работает на такой хорошей зарплате, а у них семья живет очень бедно. Жена работала медсестрой в поликлинике, тянула на себе его, квартиру, себя и сына. Учила, воспитывала, одевала, обувала, а он все денежки складывал на сберкнижку. И если она получала, по-моему, 90 или около 100 рублей по тем временам, то он получал 180-200 рублей и ежемесячно ложил их на книжку. Вы можете себе представить, человек всю жизнь собирал. Он ни разу не ездил в отпуск, он ни разу не покупал никаких больших покупок. Он все время копил эти деньги. И когда в 90-е годы за одну ночь отменили все бабки, получилось, у него на следующий день случился инфаркт. И вот после этого инфаркта мы узнали о том, что у него пропала целая куча денег. Но если мужчина такой, вы его никогда не перевоспитаете. Можете почитать классиков, «Легенда о скупом рыцаре» вам в помощь. Он так и зачах на своем сундуке с деньгами, не имея корочки хлеба. Это вас ждет. Другая ситуация, когда мужчина жлоб, но жлоб в одну сторону. Он на себя тратит, он себе покупает бздыколончик, он себе покупает шмоточки, машинки, всякую фигню, чипсы, шмипсы и всякую эту лабуду для того, чтобы получить удовольствие, а своей женщине говорит: а вот тебе, подруга, иди и заработай. Вы бабы меркантильные, жадные, вы все потреблятством занимаетесь, вы только денег от меня хотите. Мои дорогие, вот этот мужчина никогда не даст деньги ни на семью, ни на детей. Наверное, даже если его мама будет помирать без лекарств, он ей тоже не особо принесет денег. Либо принесет самые дешевые, самые занюханные лекарства, просто потому, что он привык все деньги тратить на себя. И вот здесь я объясню, почему он это делает. Он мстит маме через женщин, вернее, мстит маме в лице всех женщин. За нелюбовь. Я теперь буду себя любить, я себя буду баловать, я себе буду покупать, а вам всем шиш с маслом. Я вам ничего не дам. Это такое положение. Если вот такой мужчина, даже не мечтайте, что он когда-нибудь что-нибудь вам даст. Не получится и не дождетесь. Есть еще один типаж мужчины, который может сойти под категорию мужчина-жмот. Это мужчины, которые вам рассказывают, что я сейчас не могу себе позволить большие траты, у меня есть большая цель, у меня есть большая задумка, и я на нее коплю деньги. И вот здесь барышни чаще всего вот
становятся на скользкое и шмяк и в лужу. Почему? Потому что смотреть надо и слушать надо не его слова, а надо задавать вопросы и анализировать его предыдущую жизнь. Какие цели в своей жизни он реализовал? Были ли у него вообще какие-то ситуации, когда он достигал того, к чему он стремился? Что у него уже есть, что он ставил своей целью, добился этого и движется к большей цели? Если ни черта нету, если он гол как сокол, если он жлобится на все и экономит на всем, мои дорогие, ни черта этот мужчина никогда в жизни не достигнет. И делить с ним вам будет нечего. И есть еще один самый перспективный типаж. Я их отнесла к жадинам, потому что женщины их часто относят к жадинам. Это мужчина, который привык по инерции тратить мало. Это мужчина, который живет в разводе или живет один долго достаточно по разным причинам. Может быть, он овдовел, может быть, где-то он привык жить один и не женился даже никогда. Но он привык тратить мало. Он живет по принципу «мне одному много не надо». Это самый перспективный мужчина, потому что это обычно бывают мужчины, к этому типу попадают мужчины, которые разводятся лет в 30, в 33, 35 максимум. И вот они живут не в браке лет до 40, 42, вот они вот в одиночку. Но они реально, они отдавали что-то семье, что-то детям отдавали, что-то там откладывали или помогали кому-то из родственников. То есть они себя ограничивали, потому что им не о ком было заботиться. Но как только у него появляется любимая женщина, этот мужчина по инерции может продолжать отдавать кому-то. Но если он будет видеть, что к нему относятся с теплом, с душевностью, он будет делиться тем, что у него есть. И вот здесь ключевой момент. Как отличить жлоба, жадину, жмота от мужчины, который, в принципе, просто привык на себя мало тратить? Это мужчина, который, в принципе, понимает, что он может кому-то помочь. И хоть кому-то, в этой жизни он помогает. Он помогает родственникам, он помогает, я не знаю, бездомным животным, он помогает детям, я не знаю, какие-нибудь там еще волонтерские программы он закрывает. Где-то в чем-то он участвует, во что-то он инвестирует свои деньги, а не все под задницу складывает. Вот если он на что-то тратит деньги, это значит и на семью, когда сменятся приоритеты, он будет готов тратить деньги. Но если это скупой рыцарь, если это отомщу маме, если это мне и больше никому, вы ни черта от этого мужчины не дождетесь. Просто потому, что в его картине мира есть он один. Это маленький ребенок, которого ничем невозможно накормить. И деньги для него некий заменитель мамкиного молока из сиськи. Мамка не додала, и вот теперь я буду всю жизнь задавать. Вам ничего не светит с таким мужчиной. Поэтому будьте внимательны, особенно в начале общения с таким мужчиной, чтобы не пожалеть и не говорить, куда смотрели мои глаза, почему он на мне экономит. Но это наш не последний разговор о жмотах. Я о них еще буду снимать видео, поэтому следите за анонсами, подписывайтесь на канал, жмите на кнопку с колокольчиком, и тогда уведомления о новых видео будут вам приходить на почту автоматически, и вы точно не пропустите наших следующих классных видео. С вами была Алла Касаткина. Пока-пока.